книгах не читал, сам никогда не видел, как молния раскалывает деревья. Бегает туда твоя совесть, то через все нутро на прострел, и через всю жизнь тоже. Рождество в тот год ходило грустное и заботное. Я кое-как смеялась, потому что очень хотела жить на Божьем свете. Еще больше плакала, потому что жить-то им удавалось. Я выписала по секрету для елки картонажа. Картонажи оказались прямо чудесными. Попугай, золотые клеточки, домики, фонарики. Но лучше всего был маленький ангел. С радужными судяными крылышками. Весь золотых блестков. Он висел на резинке. Крылышки шевелились. С чего он мог, не понять. Вроде воска. Однажды вечером, когда Джонатан спокойно и одиноко полил ниве, которую он так любил, летели они. Две белые чайки, которые появились около его крыльев, сияли как звезды и освещали ночной мрак мягким, ласкающим светом. Но еще удивительнее было их мастерство. Они летели, неизменно сохраняя расстояние, точно в один дюйм между своими и его крыльями. Я вошла. Мне показалось, что я попала в склеп. Стены были обиты черной тканью, а на них было начертано 5 линейных знаков. Диез и Рая. Я спросила, а можно посмотреть? Тогда нужно как дольше сочинять его, заметила я. Я сочиняю по 12 дней и ночей к ряду, ничего не видя и не слыша. Чем больше на юге людей, тем радостнее становится, что я родился добродомным. Нет, вы посудите сами. Сижу я как-то на остановке, никого не трогаю. Тут подходит гражданин какого-то не совсем интеллигентного и презентабельного вида. Смотрит, так знаете, прямо в упор и спрашивает, ну что ты себе на глаза не трогаешь? Я от удивления даже приподнял правую бровь. Ну, это имеете в виду, Паша Владимир Петрович? Эту, заявляет гражданин и продолжает. Не успел пакет с пирожками на лавочку поставить, как она его тут же свалила. Сплошное безобразие. Во время долгой поездки по железной дороге мне захотелось осмотреть это государство на колесах, в котором я очутился на трое суток. Трое суток некуда было деться, от немощного переступного дрога. Словно морской прибой перекатывал карты, и мне не спалось. Около часа ночи я прошел весь поезд из конца в конец. Спальные вагоны пустовали. Пустовали и вагоны первого класса. Грудами тряпья валяются бездомные бродяги. И я подумал, нищета, грязь, уродство. Не в этом дело. Но ведь этот человек и эта женщина когда-то встретились впервые. И, наверное, он ей улыбнулся. И, наверное, после работы принес ей цветы. Дыхание все чаще становилось прерывистым, но конь упорно продолжал свой бег. Жалкий кусок мяса. Если не выиграешь эти скачки, пущу на колбасу. Вновь пронеслось в его голове. В стороне желудков чувствовалось маленькое блаженство. Рты позевывали, глаза начали суживаться от сладкой дремоты. Муж закурил сигару, потянулся и развалился на кушетке. Нет ничего труднее. Вы говорите о детях, купить собак. Время упоминания о собаке. Лица у них вытягиваются, они мрачными голосами говорят. Только через мой труд. Причем здесь труп, если речь идет о верном друге, о дорогом существе, которое сделает жизнь радостнее и интереснее. Но взрослые говорят, через мой труп, или даже и не мечтай. Особенно нетерпима к собаке была Жекина мама. Папа где-то далеко-далеко еще жил тут мальчишка, который сам когда-то себе бросил собаку. Это произошло в конце 19-го столетия. Петербург. Канун Рождества. Залива дует холодный пронизывающий ветер. Сыплет мелкий колючий снег. Цокают копыта лошадей по булыжной мостовой. Хлопают двери магазина. Он то и дело достает из карманов ветхого пальто свои озябшие покрасневшие руки. И
пытается согреть их своим дыханием. Затем снова засовывает их поглубже в карманы и идет дальше. Вот останавливается у витрины булочник и разглядывает выставленные за стеклом кренделя и баранки. У меня под кроватью живет хомячок. Набьет полные щеки про запас, сядет на задние лапки и смотрит черными пузырками. Вчера я отдубасила одного мальчишку, отвесила ему хорошего леща. Мы, Василий Островский, девчонки, умеем постоять за себя, когда надо. У нас на Васильевском всегда ветрено. Сечет дождь, сыплет мокрый снег, случаются наводнения. И плывет наш остров, как корабль. Слева Нева, справа Невка, а впереди открытое море.